קטן, הוא היה מאוד סובב והוא היה דומה למיה. מיה זה אחותי הכי קטנה, הוא היה דומה למיה. לא היו לו צעצועים, או משכן, הוא שיחק כל מה שהוא ראה וגם בעגלה. אבא אהב את סבא שלו אשר, והיום יש לנו דודה אשר. אבא לא אהב לאכול, בדיוק כמוני. וזה אבא עם סבא סלבה. ואני בטוחה שהוא אהב את הסרט בשמיים. ואז אבא פגל לי. Ой, а мы всех вынесли. Вы мы тхатну. Вас наладите, я не Дана. А я молод самих вынергаш. Вас нолда хоти мия. אבא כבר התרגל לא לישון, אז הפעם הוא ממש שמח. כל בוקר אבא יוצא לעבודה. כיף לו בעבודה, הוא שמח שם. לאבא שלי יש המון תרבילים. לפעמים הוא נמציש, לפעמים הוא צייש, לפעמים הוא פזור נובן גם אותו. מוזר אבא. אבא גם אוהב המון מוזיקה, יש לו אפילו להקה. Саша, мы тебя все поздравляем с 40-летием. Это большое дело. Такое, я как вчера помню, когда ты родился, и как я бежал в этот роддом в Душанбе. Здоровье крепкое, самое главное. Ты такие красивые, хорошие девочки, замечательные. Enjoy your life.
тебя целую крепко, обнимаю. Мы здесь стоим на берегу East River и тебя поздравляем. Дорогой Сашенька, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю, чтобы следующие 40 лет прошли еще более успешнее, чтобы ты был здоровый, счастливый, чтобы детки принесли только радость и счастье, чтобы вы с Леной прожили долгую-долгую жизнь. А после следующих 40 лет, чтобы было еще 40 лет, чтобы было 120. И я бы хотела, чтобы мы почаще встречались. Мы тебя целуем, обнимаем и желаем всего-всего хорошего, чтобы солнце всегда светило в твоей жизни и чтобы твоя семья приносила тебе только радость и счастье. Всего-всего тебе хорошего. Привет из Манхэттена. Саша, happy birthday! Я сейчас в Центральном парке. Желаю тебе очень-очень много счастья и здоровья. И я надеюсь, что в следующем году мы будем вместе на твой день рождения. Целую, обнимаю, пока!